Вітаю, вас, шановні друзі, це програма Суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. З вами ведуча Олександр Лащенко, гість, гостя нашої сьогоднішньої студії, Наталія Радіна, редактор одного з найбільших опозиційних ресурсів Білорусі, Хартія 97 Вітаю Добре вас, день. пані Наталі, в нашій студії. От і зразу хочу сказати таку деталь. Пані Наталя, не просто журналістка, не просто один із яскравих постатей саме опозиційного руху Білорусі, а людина, яка скільки півроку ви провели свого часу в'язниці, так. Два місяці я прибуваю. Два місяці, мій, так, так. І, так. І от е, змушені зараз жити, мешкати не на своїй батьківщині. В Литві ви зараз прибуваєте, якщо не помирять. В Варшаві В зараз, да. так. От, І звідти видаєте Хартія 97», це видання. Ну, власне, багато про що вас можна розпитати. Звісно, проведемо паралелі з тим, що зараз в Україні відбувається, але е, хто не знає, от у цей момент дійсно вашої особистій біографії, можливо, вам не дуже приємно це згадувати, зрозуміло, але це важлива річ, чому ви опинилися за ґратами? Какие были претензии белорусского режима до вас? Тогда в стране происходили массовые аресты. Я помню, что 19 декабря 2010 года, в день президентских выборов в Беларуси, произошли массовые чистки среди оппозиции, были арестованы практически все независимые кандидаты в президенты, члены их избирательных штабов. Я попала в тюрьму как главный редактор сайта «Харти 97, который крупнейший белорусский независимый сайт, который, короче, боятся власти. Поэтому мне было предъявлено официальное обвинение по той же статье, что и кандидатам в президента, организация массовых беспорядков. По этой статье мне грозило до 15 лет лишения свободы. Мы все были брошены в тюрьму КГБ, где политзаключенные подвергались пыткам, где были чудовищные условия содержания. Людей могу говорить о себе, о том, что... Тюрьма, вот если вы хотите понять, что такое тюрьма КГБ в Беларуси, вы сходите в музей КГБ в Вильнюсе. А, ничего не изменилось со времен Сталина. Ну, а, у, Льв... у Львове есть такие тоже. там сталинские застенки тоже. Ну, я думаю, что в Беларуси это все гораздо брутальнее, потому что политзаключенных там избивали, нас охраняли люди в черных масках, неизвестное спецподразделение, люди подвергались издевательствам, мужчин раздевали до нога, подвергали унизительным обыскам, подвергали пыткам заставляли стоять раздетыми на морозе, на холоде. То есть у меня условия были тоже чудовищные. То есть мне приходилось зимой спать на полу, в на холодной, на холодной камере. Не было туалета. То есть в... Я перестала в итоге пить воду. Допросы длились с утра до ночи. Могли и ночью вызывать на допрос. Не было адвокатов, не было никакой связи с внешним миром. Не было никаких газет, мы не, мог... не получали никаких писем. Была полная информационная изоляция. Вот, а, то есть, и вот таким образом Білорусі здіваються над політичними. І знову ж таки, згадали вже ці події. 19 грудня 2010 року. Чергова виборча кампанія. Угу. Звісно, Лукашенко один з кандидатів, постійний ваш лідер, вже 20 років, і опозиційні кандидати. І оці в центрі мінську акція протесту. может быть, за все роки пребывания пана Лукашенко на посаде. Одна из самых массовых. Десятки, может быть, тысяч людей. Десятки тысяч человек, порядка 50 тысяч человек вышли mm -hmm. тогда на площадь. И нужно просто еще понимать такую ситуацию. Это не Украина времен Кучма или Януковича, потому что у нас нет независимых медиа вот уже 20 лет. Первое, что сделал Лукашенко, когда он начал укреплять свою власть, когда Беларусь стала скатываться к диктатуре, стала уничтожать свободу слова. Ну, естественно, и судебную власть, и парламентскую. И до людей не доходит информация. То есть сегодня свобода слова существует, ее даже нет в интернете. То есть сайт Харти уже не может работать внутри Беларуси. Сегодня журналисты сайта вынуждены работать в стране подпольно, а главный офис вынужден работать из-за рубежа, из Варшавы из Вильнюса. Поэтому э, в этой ситуации очень трудно, конечно, доносить до населения информацию. Но несмотря на это, несмотря на то, что до этого звучали угрозы с государственных телеканалов, лично там глава администрации Лукашенко, ныне министр иностранных дел Макей, он заявлял о том, что на площади будут взрывы, что оппозиция готовит. Э, до этого были угрозы о том, что э, люди, которые выйдут на площадь, будут приравнены к террористам и грозит смертная казнь. Но белорусы выходили на улицы. И э, э, даже в таких условиях. Корректно сказать, что тогда была спроба Минского Майдана. Честно несправедливо так сказать? Можно говорить, конечно же. У нас был свой Майдан в 2010 году. У нас выходили десятки тысяч человек в 2006 году. И вот такой финал. Я помню, конечно, я тоже стежу за подъемом. Я, конечно, не был в Минске, но я стежу за новинами. И раптом у этих урядовых помещений кто-то стал бить. Скло, так? Причем, насколько я понимаю, это происходило. Это отбывалось, а не сзади. Потом такой же сценарий разрабатывался на Болотной площади в Москве. Да? То есть годом позже. Поэтому здесь ситуация очевидная. То есть это была провокация спецслужб для того, тобто, чтобы нам... применить... То есть у намеру оппозиционеров захопливать административные будинки, какие были захвачены во время Киевского Майдана. Будем называть, Это было. у Минске не было такого наберу. Не было такого намерения. Это была абсолютно мирная демонстрация. Люди вышли с детьми. Люди вышли протестовать против фальсификации выборов. И властям нужно было применить насилие. Лукашенко тогда очень сильно испугался, потому что он проиграл эти выборы. Кандидат президента Андрей Санников тогда набирал около 30% голосов. То есть должен был быть второй тур выборов. И когда Лукашенко Узнал, естественно, он узнает первым результаты этих выборов. Реальные результаты не сфальсифицированы. Он испытал просто страх и ярость. И тогда против когда увидел, что тысячи белорусов вышли на улицы, если бы они не применили насилие тогда, то на следующий день на улице были уже сотни тысяч человек. А да, не про 30% у оппозиционного депутата Санникова, с извитки Это данные с, с участков, где независимые Экзитпул. наблюдатели, да, нет, пул в Беларуси запрещен. Угу. А это данные с участков, где независимые наблюдатели смогли увидеть реальные протоколы. То есть таких участков было немного, но это было стало возможно. И за этими данными сам Лукашенко с каким образом? Лукашенко, в общем-то, по стране где-то набирал порядка около 40%. Но однозначно, что это не было больше 50%. Он не выигрывал эти выборы. И он побоялся за вашим оттверждением, другого тура? Естественно. Но дело в том, что в Беларуси нет свободных избирательных кампаний. Даже вот такой процент голосов, он уже был получен в результате того, что не было же независимых, свободных медиа. Позицию пустили на телевидение дважды по полчаса выступить. А не было свободной избирательной кампании в том понимании, как она сегодня происходит в Украине. Была такая легкая либеральная для Запада, вот, которая закончилась в итоге вот таким брутальным разгоном и массовыми репрессиями. А дайте вы свободную избирательную кампанию. Цифры были бы еще больше, были совершенно иные. Потому что Лукашенко фальсифицирует выборы все 20 лет. И происходит это путем того, что кто у нас сегодня в избирательных комиссиях, то есть люди, которые так от трудовых коллективов. Здесь в Украине немногие знают, что Бюджетники, может быть. Ну, естественно, но есть вы никто не знает, что у нас сегодня рабочие а, находятся фактически сотрудники государственных предприятий находятся в как крепостные. Это крепостные фактически, потому что у нас существует контрактная система, и контракт заключается на год с сотрудниками. И в течение года его. Если будет он... предприятие. Все сотрудники государственных mm -hmm. предприятий. То есть их просто-напросто в любой момент могут уволить, если они проявят хоть какой-то намек на нелояльность к этому режиму. Не просто зарплату там знизити, просто, не просто викликати на килим, звільнити. Звісно, тим більше, що в Білорусі похищають лідерів опозиції. Ми ж пам'ятаємо те, що відбулося наприкінці 90-х, початку да. нульових. Скільки людей зникло безвісти? І жодного ж не знайшли. Завадський журналіст, інші. Да. Нічого жодного не завершено да. розслідування. А у вас своїх Георгіїв Гонгадзе, якщо так можна порівняти, не один. С uh -huh. десяток людей. Абсолютно, абсолютно. И Беларуси убивали журналистов. То есть вот как раз-таки в октябре 2004 года была убита журналистка Вероника Черкасова в основатель сайта Харти Олег Бебенин был убит как раз таки накануне президентских выборов 2010 года. Вопрос в том, что убийство стало носить немножко другой характер, потому что, например, Вероника Черкасова была убита 25-ю ножевыми ранениями, убийца до сих пор не Не бы хулиганский напад, например. Нибы Абсолютно, там. да. То есть там милиция заявляла, что это, может быть, сектанты какие-то, то есть mm -hmm. все что угодно. А основатель сайта Харти был найден повешенным, хотя на, след на теле были следы насилия, власти заявили, что это самоубийство. И все, Европа закрыла на это глаза, потому что Що це було в період так называемого діалогу з режимом Лукашенка. Тобто, вот вот сейчас зараз в чому є опасность в зв'язку з українськими событиями? Так, так, ми хотіли про це поговорити. Ми пам'ятаємо, що да. да, відбувалися переговори Путіна Порошенка, в тому числі 5 число, так, 19 серпня. І Олександр Григорович, там, він як миротворець. Кэтрин, Эштон а стоит? Небо, так вин. снова, если можно сказать, легитимизуется, так вот такая бывает. Абсолютно легитимизируется. То есть он пытается, ну, он пытается сегодня из, мир, из мирового изгоя стать политика мирового масштаба, вот, Но это очень, чем это опасно для белорусов конкретно, да, потому что санкции против режима Лукашенко это система безопасности для белорусской оппозиции. Потому что когда вводятся санкции, когда Европа реагирует, это хотя бы спасает нас от похищений и убийств. Хотя, конечно же, продолжается репрессии, они не стихают никогда в Беларуси. Если сегодня вот на этой волне против режима Лукашенко стараниями сознательными и несознательными украинских новых украинских властей будут сниматься санкции с режима Лукашенко, значит, снова будут убийства. Потому что вся история Беларуси доказывает, как только международное давление на Лукашенко ослабевает, тут же начинаются новые репрессии, убийства, похищения, Пані Наталю, от ви згадали санкції. Зараз Україна має іншого сусіда, не Білорусь, проти якого Захід теж застосував кілька вже етапів санкцій, за те, що цей сусід веде досі, до речі, на думку багатьох експертів, не лише в Києві, агресію, причому військову мається на увазі, звісно, Російська Федерація. Можна порівняти санкції, які зараз Захід застосовує проти режиму Путіна, проти ну, взагалі, Росії, і проти те, що застосовував вже давно, застосував Захід проти Білорусі. Я могу сказать по поводу санкций, которые применены в отношении Лукашенко, да, то есть это в основном санкции носят персональный характер персональный характер это визовые в основном это визовые санкции запрет на въезд Лукашенко да и порядка там 200 белорусских чиновников. Если брать экономический аспект, то США ввели санкции против белонефтехима. Евросоюз этого не сделал. Но нужно понимать, что за, за счет чего существует режим Лукашенко? За счет российской нефти, которая перерабатывается в Беларуси и которая перепродается им на Запад. То есть кто должен вводить санкции? Не США, в принципе, против Белнефтехима, да, а и остальных нефтетрейдеров, а Евросоюз. Но Евросоюз этого не делает, потому что им это невыгодно. И вот в этом вся проблема. И нужно понимать, что деньги, вот эти нефтяные деньги, да, вот эта халява, да, она сегодня содержит режим Лукашенко. Может быть, что-то там идет, какая-то незначительная часть бюджета. но в основном это идет на укрепление режима Лукашенко, на весь репрессивный аппарат, на содержание. Uh, у нас в Беларуси полторы тысячи милиционеров, 1440, если быть точнее, на 100 тысяч населения, только сотрудников милиции. Но и при может э быть, в Украине было меньше? Нет, у вас было меньше, конечно. Это, более того, это, это во много раз больше, чем было в Советском Союзе, uh -huh, понимаете? Uh -huh. А сколько спецслужб? Потому что надо перечислять не только... Это не только Комитет госбезопасности, это Служба безопасности президента, это военная разведка, это огромное количество спецслужб, которые сегодня осуществляют репрессии, потому что они, они работают, они не борются с коррупцией. <говорот> Дивите, пани Наталья, так, вот мы все же, известно, у нас при всей повазе, как наши гости из Беларуси самое Известно, не можем параллели не проводить из Украины, и они напрошуються. Был вот Белорусский Майдан. Так? 19 грудня 2010 року. Схожі речі, в Києві теж взимку був 2003 минулого року, починаючи з кінця осені. У вас в грудні у вас це закінчилося. Всіх пов'язали лідерів, фактично, скільки крім одного кандидата в президенти. І сталося те, що ви вже розповіли. Чому народ далі не вийшов, коли репресії різко були? Як на ваш погляд? Чому це сталося? Білоруський народ. Ну, я можу сказати, що, по-перше, масштаб репресії. он очень сильно испугал людей, потому что если говорить о тех, кто в тот день, 19 декабря 2010 года остался на свободе, то против на них обрушился Таком, такие репрессии. Во-первых, людей продолжали арестовывать еще в течение нескольких месяцев. Прошла э, волна обысков в стиле 1937 -го года. Это дивович, ты понятно? Так может, я ну как, ты не не либерал? может, он слабкий, если к России ему закидают? У так бы, он такие был, как Лукашенко, и, давайте, он, давайте, и в не Давайте, в давайте я закончу. Как, так, так? Людей, э, даже тех, кто выходил на всех, кто вышел на площадь. Можете себе представить масштаб работы? Это 50 тысяч человек. Их отслеживали по мобильным телефонам, через сотовых операторов, что они были на площади, их всех вызывали на допросы. Спрашивали, что вы делали в это время на площади. Можете себе представить, что происходило? То есть таким катком прошлись по народу. Кроме того, я уже не говорю о том, что происходило в тюрьмах. Вот. А либерал не, или Если не... Я либерал... заискупирую. Мы да. знаем либеральный спектр. Я, я не буду называть Януковича, извините, мягче... Он, извините, у вас жертвы, у вас сколько людей погибло. Но я при этом могу сказать, что Лукашенко тоже бы стрелял в свой народ. Угу. Он бы применил оружие. В этом я не сомневаюсь. Але дивіться, я просто що хочу вас сказати, запитати. У мене друзі, я на жаль не їздив до мінська. От шкодую з цього приводу, звісно, щоб власне враження скласти. Хоча у мене особисто є білоруські корені, до речі, мої знайомі, які не мають ніяких там симпатій, особливо, наприклад, до Путіна, до авторитарних режимів. Ті, хто побував у мінську, визнають, що. Не знаю. Важно, вы сейчас бываете в Киеве, видели, что происходит в центре у нас. Машины ставят на татуарах. Все, а в Минске все чисто. Все прибрано, Машины на татуарах не стоят. Все так. Так, в радянский такой стиль, но вот это так гарненькое. Люди... Чистое полицейское государство. Так, так может людям, большинство, это и задовольняет их, Беларуси? А -а -а. а. Если бы если белорусов это удовлетворяло, зачем Лукашенко нужно было бы фальсифицировать выборы на протяжении 20 лет? То есть это, вы знаете, вот это такой стереотип. Вы скажите, вот чистота на улицах, она стоит того? Не ну, что... лист, лист, может быть, у вас злочи не меньше, чем чистота... в Украине, России. Чистота на улицах, она стоит того, чтобы людей убивали. Вы знаете, что такое? Вот, вот вы идете по проспекту, да, а вы не знаете, что вот рядом вы проходите тюрьму КГБ, где людей э, подвергают пыткам, а что здесь убивают, что здесь э, нет ни свобод, никаких свобод. Вы посмотрите, сколько милиции ходят на улицу. Ну, это того стоит, вот эта чистота на улицах, так называемая, чисто как в Морге. О чем вы говорите здесь? Поэтому вот эти вот э, сравнения, ну, не, это... я просто текущих людей. Ретикой. Я просто у вас, ваша думка. Я и... предлагаю приехать и пожить в Беларуси, на самом деле, и прекратите транслировать у себя в стране белорусские официальные э, каналы. Тем более, если, вы, мало того, что вы получаете дополнительную дозу российской пропаганды, если вы перекрываете российский канал, закрывайте белорусский. Ну, потому что там Россий, самое. канал, да, В лучшем случае, о чем они могут говорить, о том, что у вас гражданская война. Умалчивая о том, что это Россия боится. А как у ТБ, так? Как они показывали подей на Майдане, агрессию России, как это ну, ну, вы посмотрите последнее даже выступление Лукашенко. Украинские же медиа почему-то не обратили внимания о том, что он сказал, что Майдан инспирирован Западом, и на Майдан вышли фашисты. Вы исключительно цитировали, что он якобы не признает ЛНР и ДНР. Но почему-то, по информации, опять же, украинских журналистов, все эти, все эти, сепаратисты в Минске с Восточной Украины, они живут не где-нибудь, они живут в Минске в поселке Дрозды, правительственный чиновник, где находится резиденция Лукашенко. Их принимают там на высшем уровне. Это что, подтвержденная информация. Это сообщили мне ваши коллеги, украинские uh -huh. журналисты из, из Донбасса. Вот поэтому э, думайте, да, потому, он для вас не союзник, вы думаете совершенно о другом о том, что это марионетка Кремля, и сегодня на территории Беларуси находятся российские войска. А у вас ни одного блокпоста постанет с севера. Да, и нападение будет, потому что здесь все говорят, да, да не, мы не верим. Так Путин это тоже не, знает. Нет, версия такая. Звісно, заперечивать, стверджувати, что Олександр Григорьевич – великий демократ, это, мягко кажучи, мягко, абсолютно абсолютно Но есть але, дивитесь, версия, что, говоря, Лукашенко створил такой режим, але это его вотчина Беларусь. И он с Путиным не собирается его ділити Никаким чином. Вот такие суверенные. Я говорю, на речи Назарбаев, Казахстане и так далее. Скажите, вот может лидер Приднестровья, Южной Осетии или Абхазии поставить ультиматум Путину? Вот Беларусь сегодня доведена Лукашенко именно до такого состояния. И Лукашенко сегодня это как Гиркин, понимаете, для Путина. Он в любой момент может его заменить, потому что весь режим Лукашенко... Кстати, вариант, так звана союзная держава России -Белоруссии. и Беларуси. Александр Гурович Мриев, Мире... напевно, стал... Режим Лукашенко уровней. все 20 лет жил исключительно на подпитках со стороны России. Россия вложила в Лукашенко по меньшей мере от 80 до 100 миллиардов долларов. О чем вы говорите? Он отпустит этого человека. Нет, естественно. Лукашенко марионетка. Думайте о том, что происходит. Раскидывайте мозгами. Потому что это для вас не союзник. Потому что, во-первых, это угроза военного нападения со стороны Беларуси на вас с севера. Да? Российские войска могут войти. Во-вторых, думайте о том, что, например, сегодня это абсолютный союзник Путина. У нас сегодня есть такой город Борисов под Минском. Там есть ремонтный танковый завод. Они работают у нее в три смены. Потому что они чинят российские танки, которые потом возвращаются в Украину. То есть это... Або идут на кордон между Белоруссией и Украиной. Абсолютно, абсолютно. Мы еще в 2008 году, мы сообщали, что еще с 2008 года российские войска уже дислоцировались на территории Беларуси. Это было скрытно, они служили в белорусской форме, но подчинялись российскому командованию. То есть Путин к этому варианту готовился. Кстати, сегодня крымские журналисты мне сообщили, что еще во время прошлого вашего Майдана, в 2004 году, оказывается, были попытки тоже э, оттяпать Крым у вас. Только тогда очень быстро среагировали и смогли вот этих зеленых человечков, которые очень вовремя появились здесь в Крыму, нейтрализовать. То есть эти сценарии, они давным-давно отрабатываются. А да. Так, я понимаю, вы просто видите еще вот, все, у нас третий участник, незримый Александр Игорович Лукашенко в нашей разговоре. Вот перемиг Майдан-2 в Киеве. До Майдана-2. Чемало социологов констатовали, что одним из популярных среди украинских Респондентів політиків, крім власне, ну ззовні був це факт: Володимир Володимирович Путін до Майдану 2 Після цих подій, і те, що зараз відбувається, рейтинг негативного ставлення українців до Путіна 75%. Це я цитую дані дослідження проведеного в серпні соціологічною групою, яка так і називається рейтинг. Але вгадайте, хто найпопулярніший серед іноземних політиків зараз в Україні? В Україні, де перемогла Революція Гідності? І який у нього позитивний рейтинг? Олександр Григорович Лукашенко, за цими данными, 62%. А это, знаете, в чем это ваша проблема? Потому что украинские журналисты сегодня не сообщают украинцам, что такое Александр Лукашенко. И вы должны понимать, кроме военной угрозы, есть, такая, есть угроза вообще реформированию э, Украины. Вот вы сегодня собираетесь проводить реформы. Как вы их собираетесь проводить, если у вас рядом, э, если у вас э, руководство вашей страны ездит в Беларусь, у, у вас, значит, э, процветает товарооборот, он только увеличивается с Беларусью. Если у вас идут белорусские официальные телеканалы, а от... А что вещают белорусские официальные телеканалы? Можно 20 лет? жить при диктатуре, не проводить никаких реформ. Это уже умалчивается, то, что Россия финансирует вот, вот, вот все это отсутствие реформ, всю эту диктатуру. Но для простого народа, который не знает, за счет чего это существует, что это фактическая сегодня угроза суверенитета, что это репрессии, что это убийство, вот под, всей, под маской всей этой стабильности. Они говорят, зачем нам ваши, будут вам говорить, зачем нам ваши реформы, зачем нам шок от этих реформ, зачем нам страдать. Мы лучше вернем себе еще одного Януковича, такого как Лукашенко, и будем жить как белорусы. В этом угроза, еще это поймите. И поэтому вот, а я сегодня не вижу в украинских медиа критики Лукашенко. Почему? Ну, потому что власти выбрали его в союзники. А ну может, выхода нема у влады? Знаете, вот внешне... Потому что если идти на конфронтацию внешняя... Киева с Лукашенко, то будет с того боку еще. Зачем идти на конфронтацию? Спи, спи ночи. Зачем идти на конфронтацию? Ворог. Поддержите демократическую оппозицию, поддержите независимые медиа, поддержите бывших политзаключенных. Потому что это ваши сегодня реальные союзники. Смотрите на два шага вперед. Извините, руководство Польши тоже встречается с белорусскими министрами. У них сейчас тоже вырос товарооборот. Да, в связи там, с санкциями, которые Россия вела против европейских товаров. Это через Беларусь это же mm -hmm. будет выгодно сейчас поставлять. Но при этом Польша поддерживает демократическую оппозицию. Польша поддерживает независимые медиа. Из Варшавы сегодня вещает э, телеканал, э, радиостанция «Сайт Харти». Украина должна быть сегодня региональной державой, мыслить этими категориями. Понимаете, то есть никто не просит вас закрыть границу с Украиной, прекратить торговлю. То с Белоруссией? С Белоруссией, да. Поддержите оппозицию, покажите, что вы демократы, потому что внешняя политика всегда влияет на внутреннюю. Ющенко тоже тушил пожары, когда пришел к власти. Чем это закончилось? С реваншизмом Януковича первое, что ну, он власть, сделал... Янукович перемег на выборах 2010 года. Он был одним из союзников, и был сам Виктор Андреевич Ющенко. Ну, вот все это протестирование все эта швара, дальше не дарима. Юлия Владимировна, не знаю, какие будут результаты парламентских выборов, а мы бачим ее результат на президентских выборах. Тобто люди украинцы бачили. Вот это была проблема, да, потому что белорусы поддержали Майдан в 2004 году. Многие приехали, многие здесь были, здесь были сотни белорусов, стояли на Майдане. Первое, что сделали Виктор Ющенко и Юлия Тимошенко, что они сделали? Ющенко ли сразу поехал к Лукашенко, стал его адвокатом фактически? Ну Александр Валентинович Турчинов, ВО президента Украины сразу после Майдана здесь. Место. Да, до этого погиб белорус на Майдане, и так, он за это погиб, за то, один чтобы перших, руководство так. Украины в mm -hmm. первую очередь поехало к Лукашенко целоваться с диктатором. Ну вот, маємо завершувати нашу розмову. Час всплывает невблаганно, и я останнє запитання нашей гостевой Наталії Ради хочу поставить. И, от вот простір. 15 цих республік, ну там Азія, Прибалтика, це окремі випадки. Давайте їх залишимо за дужками. Маємо Росію, яка вона є, якою вона стає все більше зараз. Маємо Білорусь в останні 20 років під керівництвом Олександра Григоровича Лукашенка. І маємо Україну, яка зараз зовсім інший шлях після 20 років нескінченної корупції, хаосу, розграбування і перебування при основних посадах, в тому числі, силових органах представників Росії. І от що ми. От ви можете наважитися, ну хоча б загальний прогноз дати, Яка лінія переможе? Те, що Путін веде? Те, що Лукашенко веде? Чи все ж таки починає, пробує, незважаючи на спротив, ззовні вести Україну? Демократична лінія. А это все зависит от нас и от вас. Очень многое зависит от вас, потому что я не зря сказала, что вы региональная держава. Вы должны нести свет свободы и демократии, а не пытаться подстраиваться под диктаторов, которые живут по соседству. Понимаете? Потому что сейчас действительно это такой для, для наших стран наступил цивилизационный выбор, куда мы идем. Беларусь тоже абсолютно европейская страна, и у, и у нас и у вас нет выбора. Мы исторически вместе. Польша, Литва, Беларусь, Украина. И мы должны быть вместе. И вот сегодня наша задача оторваться от э, вот этой вот, уйти из этого так называемого русского мира, из этой российской империи, которую сегодня построи, пытается построить Путин. Его задача захватить все наши территории. И естественно, что мы сегодня должны вместе бороться. против. это реально, на ваш взгляд? Ну, естественно, это реально, если у украинских политиков... Ну, мы видим, стан экономики в Украине, какая падения ВВП и другие проблемы украинские политики должны быть дальновидны. Они должны понимать, что происходит, и понимать, кто сегодня у них является настоящими союзниками, реальными союзниками, а не мнимыми. Это не будет самая промога, самая демократичная эта линия, естественно, естественно, в Да. И это влияет, в том числе, на будущее Беларуси? И, естественно, абсолютно. У нас другого пути нет. Мы должны бороться вместе за свободу и демократию. За нашу и вашу свободу, сгадайте. Да, и, и за, за нашу выстрел. независимость. Да. Дуже вам дякую, пани Наталья. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода була Наталья Радіна, редактор одного из найбільших опозиційних ресурсів в Білорусі, Хартия 97. Дякую за увагу.